для практически любых вещей или работ важен опыт или инструкция, а часто и то, и другое. Но почему-то, когда речь заходит о доме или о квартире, этим часто пренебрегают. Хотя на самом деле квартира – это важный объект, потому что вы в ней будете жить. Даже если это ваш инвестиционный объект, вам все равно важна его рентабельность. При этом часто можно услышать мнение, что дизайн-проект – это какие-то лишние расходы, и подрядчики сами сделают не хуже. Это и может быть правдой, если у вас очень простой ремонт, и у вас везде покраска или обои, а из электрики у вас просто люстра посередине помещения и розетки по углам. Но за последнее время не помню, чтобы кто-либо так делал.